Всем привет, друзья! Добро пожаловать на канал «Смысл вопросов». Сегодня мы будем разобраться, почему мы часто храпим во сне. И как перестать храпеть. Присаживайтесь поудобнее, и мы начнем. Что такое храп и почему он возникает? Храп – это громкий звук, который возникает из-за вибрации мягких тканей горла при дыхании во время сна. Это происходит, когда воздух сталкивается с препятствиями в дыхательных путях. Основные причины включают расслабление мышц горла и языка, которые блокируют свободный поток воздуха. Также храп может усиливаться, если человек спит на спине, потому что язык может частично блокировать дыхательные пути. Основные причины храпа: анатомические особенности, узкие дыхательные пути, увеличенные миндалины или аденоиды, искривленная носовая перегородка. Избыточный вес, жировая ткань вокруг шеи может сужать дыхательные пути. Возраст: с возрастом мышцы горла теряют тонус и становятся менее упругими. Вредные привычки, курение, употребление алкоголя или снотворных препаратов могут способствовать расслаблению мышц. Аллергии и простуда, они вызывают заложенность носа, из-за чего человек дышит ртом. Как бороться с храпом? Изменение положения сна, спать на боку вместо спины. Похудение, уменьшение веса помогает снизить давление на дыхательные пути. Отказ от вредных привычек, избегать алкоголя и курения, особенно перед сном. Очищение носовых проходов, использовать солевые растворы или специальные полоски для носа. Консультация с врачом: если храп постоянный и громкий, это может быть симптомом апноэ сна, опасного состояния, при котором дыхание периодически останавливается. Советы по улучшению сна и уменьшению храпа: измените положение сна, спите на боку, чтобы язык и мягкие ткани не блокировали дыхательные пути. Если трудно привыкнуть, можно использовать специальные подушки для сна на боку. Откорректируйте режим сна, регулярный сон, 6-8 часов в сутки, помогает снизить риск храпа. Усталость усиливает расслабление мышц, что приводит к храпу. Создайте комфортную обстановку, проветривайте спальню перед сном, используйте увлажнители воздуха, чтобы избежать сухости в горле. Здоровый образ жизни: контролируйте вес, даже небольшое похудение может уменьшить давление на шею и улучшить дыхание. Откажитесь от вредных привычек, алкоголь и курение расслабляют мышцы горла, а курение дополнительно раздражает дыхательные пути. Правильное питание: избегайте тяжелой пищи перед сном, особенно молочных продуктов и жирной еды, которые могут способствовать образованию слизи. Дополнительные средства и меры: носовые полоски, они расширяют носовые ходы, облегчая дыхание. Специальные устройства, есть капы и другие приспособления, которые удерживают язык и челюсть в правильном положении. Упражнения для мышц горла, ежедневная тренировка языка и мягкого неба может уменьшить храп. Например, громко произносите звуки а, и, у по 10-15 раз. Сильно высовывайте язык вперед и удерживайте его в таком положении несколько секунд. Когда обращаться к врачу, если храп сопровождается остановками дыхания, сильной усталостью днем, головными болями или ощущением нехватки воздуха, это может быть признаком синдрома обструктивного апноэ сна. Обратитесь к врачу-сомнологу или отоларингологу для диагностики и лечения.